Добрый вечер всем! Меня зовут Кириллиус, я из коллектива Breakers Club. Сегодня покажу вам движение, оно называется имитация стука сердца. По частям. Движение грудью. Движение грудью нужно сделать как будто импульс. Представьте, что перед грудью что-то есть, и поэтому надо ударить грудью. Вот так. При этом плечи остаются на месте. Движение кистью. Кисть вот в таком положении ставится на левую грудь, и в тот момент, когда грудь как бы пульсирует вперед, раскрывается вот в таком положении. Ноги. Надо немножко присесть на ноги, правую ногу вот сюда. К левой коленке сгибается. И в тот момент, когда идет пульсация, раскрываетесь вот так. При этом разгибая ноги в коленях. Теперь все вместе это. Немножко корпус нужно заворачивать в сторону левого плеча. И медленно вот так. Еще можно немножко голову поднимать. Побыстрее будет выглядеть вот так. Так как это имитация сердца, сердце стучит 2 удара, перерыв. 2 удара, перерыв небольшой. Выходит вот так. Большое всем спасибо за внимание, хорошего настроения, пока!